Всем привет. Еще раз у меня отключилось просто. Вот это снова я и Берта. Сидит Берта. Ай, умничка Берта. Молодец. Дай лапу. Не надо лапу давать. Надо ее раздратовать. Вот так трактую собаку, только не больно ее дратовать. А теперь ждать. Побежали! Побежали. Ача-ча. Побежали. Вот он, этот. Ача-ча. Берта! Берта к ноге. Иди сюда. Ой. Иди сюда, Берта. Иди сюда. Что ты уже сожрала? Иди сюда, Берта. Берта, иди сюда. Берта, иди сюда. Иди. Ай, умничка. Ой, извините. Сейчас просто экран вот. Опа. Вот и снова Берта. Вот и снова Зая. А теперь мы покажем, как мы бежим. Берта, пошли. Дык. Берта. Вот такой снег. Берта, пошли на снег. Идем, Берта. Берта, иди сюда. Берта. Берта. Иди сюда. Берта, иди сюда. Пока Берта думает идти, я вам приближу Арчи. Вон он стоит. Он там, белка, но ее не видно. Он Берта. Так, Берта. Куда пошла, непонятно. Мы за тобой слетим. Так, Берта. Кстати, если кто не знает, я не ее хозяйка. Хозяйка моя мама. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Грохнулась. Иди сюда, Берта. Кажется, я намочила руку. А вот там еще один пес у соседей. Берта. Так, Берта, пойдем. А то я без тебя уйду. Иди сюда. Вот, там балка вот. Берта! Секунду. Мы снова с вами, я выбралась. Берту нервируем. И пусть она за нами бежит. Медленная собака. Берта, пошли!
идем быстрее. Ну, прощайся, Берта. Говори пока. Ой. Скажи пока. Скажи пока. Ой, кажется, она к вам подходит. А целовать будешь? Целуй. Все, Берта ушла. И всем пока.